Как отслеживать автоматические мысли? В чем суть когнитивно-поведенческой терапии, основная ее да, позиция? Это в том, что какие-то события в нашей жизни да, каким-то образом на нас влияют, на всех. Мы как-то на них реагируем. Многие люди не задумываются, почему они так реагируют на какие-то ну, происходящие моменты. Реагируют, как правило, так, потому что оценивают каким-то образом эти события. Вот этот мыслительный процесс, да, который оценивает любое событие, это и есть такая точка работы да, в когнитивно-поведенческой терапии. Я сейчас объясню. А мы замечаем смену своего эмоционального состояния. Например. Я вышла из дома и иду на работу. Настроение прекрасное, на улице там обалденная погода. Я иду и радую жизни. И тут хопа очнулась на остановке в ужасном состоянии эмоционально. Я себя спрашиваю, а что же случилось? И на середине дороги от дома ко мне пришла мысль. О боже, я же не закончила квартальный отчет. Все приду на работу, меня будут ругать. И мое эмоциональное состояние ухудшилось, мне стало грустно и тревожно. То есть мысль «я не закончила квартальный отчет, и меня будут ругать» привела к моему эмоциональному состоянию грусти и тревоги. Таким образом, мы отследили автоматическую мысль, которая привела к такой реакции.